В секции языковых настроек вы можете выбрать тот язык или тот перечень языков, который будет использоваться у вас на сайте. Что это означает? Это означает, что если вы выбрали в колонке галочки «Доступный» и поставили напротив какого-то конкретного языка, то на всех текстовых формах внутри административной части магазина будут добавлены соответствующие вкладки. И переключаясь на них, вы сможете легко переводить ту текстовую информацию, которая оригинально у вас в магазине на одном языке, вы сможете переводить ее на другие языки. Если у вас напротив языка стоит выбран по умолчанию, то этот язык будет включаться для пользователей по умолчанию. В том случае, если язык опубликован, то он должен быть виден на страницах пользователя, и пользователь сможет выбирать из этого списка. Если же он не опубликован, то вкладки для перевода будут все еще доступны, а вот язык на страницах пользователя будет отсутствовать. Это необходимо в том случае, если вы перевели на другой язык значение не всех форм или не весь текст, который бы хотелось, и в этом случае пользователь не сможет переключиться на этот язык до тех пор, пока вы его не опубликуете. А опубликовать вы можете его в любое время, но учтите, что если вы не допереводите какие-то языки, а поставите галочку «Опубликовать», то пользователь, переключаясь на этот язык, в тех местах, где перевод еще не сделан для того языка, на который он переключается, он будет видеть значение полей, форм на том языке, который стоит по умолчанию. Таким образом, пользователь получит смесь текста на двух разных языках. Это не очень хорошо и для поисковой оптимизации, и с точки зрения пользователя это выглядит не очень правильно. Поэтому я рекомендую включать и опубликовывать, вернее, не включать, а именно опубликовывать язык какой-то конкретный, если вы уже полностью перевели сайт на этот язык. Давайте пойдем посмотрим, как выглядят вкладки языков. Ну вот, выберем любую секцию, информация о компании. И здесь вы видите, что у нас в настройках были включены 3 языка, и вот они у нас здесь отображаются в виде таких вот вкладок. Первая вкладка русский, потому что он стоит по умолчанию. Далее, если мы переключимся на английский, он позволит и отобразит нам только те поля, которые имеет смысл переводить. Ну и украинский точно такая же ситуация. Вы не можете добавить какой-либо еще язык, кроме этих 3, поскольку сама система и все ее системные сообщения, они переведены только на эти 3 языка. Соответственно, если вы добавите еще и французский, то все содержание формы и все содержание вашего магазина будет переведено на французский, если вы это сделаете, но сообщения системы, они будут все равно присылаться на том языке, который стоит по умолчанию. Поэтому добавление языка именно сюда влечет за собой перевод всех системных сообщений системы uathread.com, и в этой связи, поскольку пользователи не имеют доступа к переводу этих системных сообщений, добавлять языки вы тоже не можете. Но в принципе администрация системы uathread рассматривает варианты и запросы на переводы по другим направлениям, на другие языки. Так что если у вас возникнет необходимость, вы можете написать или связаться с администрацией системы uathread.com и сделать такой запрос.